Добрый день, ключ-сервис Киев. Клиент приехал с таким пультиком Мангуст. Добавили мы ему еще один вот такой. В действительности работает. Сейчас мы будем вот так вот проверять. Так. Закрыли. Открыли. Так. Ложим тот, что оригинал, сюда на стеклышко. Теперь проверяем. Открыли. Не, это закрыли мы. Вот, открывается машинка. Двери открыли. Так, теперь закрываем. Закрыли. Все в действительности работает. Ключ-сервис Киев. Изготовление пультов к сигнализации Мангуст. Еще раз проверяем. Открывали. Все четенько. Закрыли. Все красиво. Обращайтесь. Ключ-сервис Киев. Изготовление пульта сигнализации Мангуст.